И сегодня у нас в гостях человек, кто принимает минерал-синтезит уже не первый месяц, я бы даже сказал, что это больше года. Храп вообще пропал. Жена говорит, нет. Я его не слышу, а жена говорит, нету храпа. Я очень много работаю. У меня пропала так называемая диванная болезнь. Вот у меня приятель, значит, выпил две банки, сказал, ты знаешь, не помогло, но только вот выпил, и на следующий день почему-то голова не болела. Я говорю, конечно, не помогло, значит, печень стала чистая, и все, понимаешь. А так не помогло. Я когда очень долго ходил, у меня сводило ноги вечером. Да, сейчас этого нету. Я очень серьезно похудел. Похудел я примерно килограмм, наверное, на 15. Здравствуйте, уважаемые зрители! Мы с вами находимся на канале биоактивного минерала-синтезита. Меня зовут Александр. И сегодня у нас в гостях человек, кто принимает минерал-синтезит уже не первый месяц. Я бы даже сказал, что это больше года. На этом канале, собственно говоря, мы и делимся результатами приема синтезита разными людьми. Вадим Иванович, здравствуйте еще раз. Добрый день. Ну, расскажите, пожалуйста, ваши впечатления такого долгосрочного приема. Что с вами стало? Значит, синтезит я принимаю с апреля прошлого года. Значит, чтобы со мной что-то стало, надо посмотреть мой прошлый опыт. Просто посмотреть, так сказать, насколько я изменился внешне. Если кто-то считает о том, что я тут там 50 лет, значит, который там я жил и активно боролся за свое, так сказать, здоровье, то, может быть, в моей жизни в этом плане я в какой-то мере ленив. Значит, я, так скажем, мне все время это некогда. Но последние 1,5 года, что я принял синтезит, я изменился кардинально. Я очень серьезно похудел. Похудел я примерно килограмм, наверное, на 15. Угу. При том, что я не могу сказать, что вот я что-то в моем питании изменился и так далее. Я, в принципе, так скажем, стараюсь поддерживать какую-то диету. Но она когда начинает получаться, то есть начинаешь, так сказать, еще это добавлять. Но в моей жизни ни кардинально ничего не поменялось. Значит, я как ел, я так и до сих пор ем, бывает и поздно ем, и так далее, и так далее. Но могу сказать, что процессы, которые, так сказать, запущены в организме, они у меня очень быстро, судя по всему, пища перерабатывается. Я можете внешне посмотреть на меня, посмотреть на то, как я выглядел 1,5 года назад. Я считаю, что это результат приема мною этого препарата. Что могу сказать еще? Значит, достаточно, я очень много работаю. У меня пропала так называемая диванная болезнь. То есть, в принципе, после того, как я прихожу еще с работы, я еще умудряюсь еще на дачу съездить, что-то еще сделать и так далее. И, в принципе, усталости я особой не чувствую. Угу. Я не могу сказать, что я чем-то, так сказать, болел. Единственное, что я перенес только что ковид. Значит, перенес его, могу сказать, как. 1,5 дня у меня была температура. Значит, после этого я неделю по-честному отсидел дома. Мне пришли и сказали о том, что все, у вас ничего нет. Вот примерно было так. Могу сказать, что сатурация была у меня на уровне 98-99. Значит, ковид у меня выяснился в результате того, что я должен был просто ехать, я сдавать должен был тест. Я пошел сдавать тест и удивился, что у меня ковид. Но у меня была в этот день как раз у меня поднялась температура. То есть вот так совпало. Так совпало, судя по всему. Значит, на следующий день ко мне пришли, температуры нету, значит, сатурация нормальная. Ну, я 10 дней отсидел, все как положено. Пришли, сказали, ну все, у вас ничего нет. Я не могу сказать, что вот сейчас ковид, единственное, что я потерял, так сказать, ну, наверное, половину запахов. То есть они есть, но они не все, так скажем. Потому что к одеколону, вот, я чувствую, но, например, не чувствую что-то там другое. Этот момент есть. Вкусовые качества не изменить. А давно эта болезнь была у вас, Вадим Иванович? Болезнью я выписался 21 числа. Сегодня вот у нас 25. Буквально на днях, получается, да? Да, буквально на днях, да. Значит, я сразу приступил к работе, то есть я не могу сказать, что люди, многие рассказывают о том, что они очень тяжело выходят, им тяжело и так далее. Я могу сказать, что этого у меня не было вообще. Ну, в принципе, да. Все, кто синтезит принимает, и вот умудрились подхватить эту модную болезнь,
И как раз вот такие результаты и есть, то что практически работоспособность не снижается, пара-тройка дней, и ты уже на ногах, по большому счету. Да, да, да. Я единственное, конечно, вот могу сказать, что был какой-то день, у меня онемели ноги, но я сразу начал заниматься массажем, и, в принципе, они отошли. Ну, я так понимаю, что да, я сейчас принимаю по 2 таблетки, обычно принимаю по одной, сейчас я принимаю по 2 ежедневно для того, чтобы, так сказать, попытаться убрать все, так сказать, негативные вещи, которые... Супруга тоже со мной болела, она синтезит принимала очень мало. Значит, но я как только начала болеть, я сразу же ей по 2 таблетки давал. И, в принципе, она сейчас тоже на ногах. Она у меня несколько старше, чем я. Ей чуть-чуть потяжелее было. У нее было поражение легких 15%. И поэтому, соответственно, так скажем, она чуть потруднее. Но, тем не менее, все равно, так скажем, этот Ну, момент... интересно, интересно, замечательно прям. Скажите, пожалуйста, вот именно в период заболевания вы принимали по 2 таблетки за раз, или вы вот несколько, там, утром, днем или вечером как-то? Когда... Александр, можно я на секундочку отвлекусь? Ровно секундочку. Давайте, давайте. Уважаемые зрители, то есть вот то, о чем рассказывает Вадим Иванович, это, так сказать, многократно подтвержденный результат приема синтезита. Вот мы с нашими сотрудниками все эту болезнь перенесли еще в прошлом году, некоторые в этом году, и все примерно так и продолжается. То есть ты принимаешь синтезит, просто увеличиваешь дозировку, и, соответственно, у тебя все это быстро проходит, буквально там пара-тройка дней. И вот человек потом, как Александр, Вадим Иванович, на ногах. Угу. еще одна была проблема. Дело в том, что у меня в тот момент количество синтезита было очень ограничено. Угу. Вот так вот получилось, так что вот осталось. И вот я заказал до этого 5 банок, и они не пришли. Представляете? Вот они не пришли, потому что вот то есть там как эта система отправки была, невозможно было заказать. Я пока все это ждал 1,5 недели. И потом, кстати, вот как назло, я вот в момент заболел. И хорошо, у меня у сына было ровно полбанки. И эти полбанки мы вот, соответственно, за день съели. Угу. С супругой вместе. Значит, и вот, соответственно, вот, так скажем, это вот... А так вообще ничего. Вот, представляете, вот, ну, голяк кончилось. Вот так бывает. Я заказал заранее, все заранее делаю, но тем не менее, вот раз произошла, так сказать, как назло, и, что называется, все это произошло. Ну, фактически вот эти, так сказать, у меня где-то было, там 12 было где-то этих таблеток. Мы с женой это все дело на двоих разделили. Ей чуть меньше, потому что у нее вес поменьше, чем у меня, и я себе чуть побольше. Ну и фактически температуры у нее, например, не было, но у нее скакало давление. Вот так скажем. Потому что мы сначала не поняли, начало скакать давление. Я и не понял сначала. Почему мы и удивились, что у нас эта вещь. То есть особых вот не было. Вот у меня, говорю, что у меня в понедельник температура вечером поднялась, а во вторник я пошел сдавать тест. Значит, из-за этого, соответственно, вот я все и выяснил, что у меня вот такая вот... Потому что не было остальных у меня никаких... Вот, в этом плане не было, так скажем. И кашель у меня ровно... Ну, был денечек-два, наверное, потом кашель прошел. Вот он прошел. Хорошо, хорошо, отлично, супер результат. Я думаю, что зрители уже это поняли, тем более мы неоднократно в наших передачах говорили вот про вот это действие, да, по помощи синтезита при вот этих заболеваниях. Скажите, пожалуйста, еще раз по вашим вот результатам за год, да, вот вы больше года уже, там, по 1,5 года практически. Почти 1,5 года я принимаю я регулярно. Да, то есть каждый день по одной капсуле, да, насколько я понимаю? Да, каждый день по одной капсуле я принимаю. Да, каждый день, фактически я каждый день принимаю. Я принимаю утром натощак, вот встаю в 6. То есть, я опять же тоже вопрос какой. Сразу говорю, что я очень рано стал вставать. То есть, я высыпаюсь. Значит, у меня за это время у меня пропал храп. Храп у меня пропал. Но это храп вот вообще он пропал? ушел, очевидно. Жена говорит, нет. Я его не слышу, а жена говорит, нету храпа. То есть, говорит, вот... Тань, тормозни, чтоб люди там значит, вес сошел, сердцу стало легче, храп куда-то делся. То есть это вот момент. Засыпать я стал очень быстро я стал засыпать. То есть я вот ложусь буквально, 10 минут там, и я немножко кино посмотрел, лег спать. И все. Ну, отлично. И засыпаю, отлично. то есть я высыпаюсь и высыпаюсь очень быстро.
Ну, храп не только из-за большого веса пропал, просто и сердце стало работать лучше, и кровоснабжение Сердце, улучшилось. да, кровоснабжение Да. стало лучше и так далее, и так далее. И вот могу сказать, что как-то порезался, обратил внимание, что очень такая у меня идет жидкая достаточно кровь, она такая вот, цвет у нее, знаете, такой талый. Мгм. То есть это вот тоже, наверное, показатель, потому что, ну, она как вот, по ней видно, что вот она достаточно жидкая. То есть этот, что еще могу сказать? Э, Ну, особых, вот я говорю, я говорю, самое главное, вот я говорю, посмотрите мой прошлый отзыв, я пытался, забыл, номер надо найти, его, который там есть, но я думаю, что вы включите, наверное, в это дело. И, так скажем, можно посмотреть на, так сказать, изменение овала лица. Да, Хорошо, живот, хорошо. живот пропал практически полностью. Полностью пропал живот. Насчет седины, вот как-то, вот вроде какая была, такая и осталась. Мгм. То есть этот момент я все рассчитывал, вдруг у меня вырастет буйная шевелюра. Не, не повезло. Ну, мы во Может, всех передачах говорим, что это, ну, не у некоторых людей бывает, да, такое, что седина уходит, но не 100%, даже не 50%, это, так сказать, может, да. достаточно Очевидно, редкий случай, да. да, тем более, что, судя по седина у меня уже давно, лет, наверное, 8, поэтому, наверное, все-таки это... Надо, может быть, через 8 лет пройдет. Такой Ну, вариант тоже посмотрим, возможен. посмотрим. В общем, я постоянно употребляю, я, в принципе, это дело пропагандирую среди людей, которые... Меня люди, значит, э, это берут это дело, потому что, значит, я стараюсь объяснять, и все, кто, соответственно, им пользовался, у всех достаточно все серьезные. Вот я у меня приятель, значит, выпил две банки, сказал, говорит, ты знаешь, не помогло, но только вот выпил, и на следующий день почему-то голова не болела. Я говорю, конечно, не помогло, значит, печень стала чистая, и все, понимаешь, а так не помогло. Ну, это есть люди, которые ни во что не верят, знаете, это бесполезно, да. Поэтому могу сказать, что для того, чтобы что-то изменилось, люди не могут понять, что процесс ухудшения здоровья, он идет годами. Восстановление, он идет также годами. Если люди думают о том, что вот он выпил один раз, и у него что-то должно тут прямо супер произойти, то, ребята, могу сказать, что надо, так сказать, свои надежды с реальностью совмещать. У меня, сразу скажу, у меня на 5-й день был сразу дикий прилив сил. Но это не у всех. Это не у всех. Понимаете, это еще зависит от того, в какой фазе твое здоровье сейчас находится. Я очень стал этим. То есть, если ты будешь сейчас наверху, ты можешь не заметить. Если внизу, то сразу почувствуешь прилив сил. Но я могу сказать, что вот я очень много в этом году работал на даче. Вот я просто буквально там таскал песок, камни и так далее, и так далее. Столько, сколько я сделал, я, в принципе, могу сказать, что силы у меня есть. Вот они у меня есть. Я, тем более, еще работаю. Я работаю на работе один, а после этого на даче, там я еще дома занимаюсь и так далее, и так далее. Я еще взял себе повышенное обязательство, еще даже взял целую машину, купил и отремонтировал. Это для того, чтобы, как скажем, вот себе добавить еще задачу. Вот если я говорю, зачем тебе это надо? Нет, я сказал, я сделаю, я все. Я вот еще добавлю себе нагрузку. Я это все сделал, за полгода я все это, так сказать, дополнительно. Хотя все говорят, ну зачем? У тебя и так всего хватает. Нет, я хочу еще вот это. Ну, А когда вот силы желание есть, энергия есть, то почему бы и да, нет? энергия есть, да, и, конечно, еще самое главное, я считаю, для мужчины, если он еще смотрит вслед женщине, то это уже вообще отлично, понимаете? Это, как говорится, потому что для мужчины это главное. А так как, знаете, зачем куда-то плавать, отсюда хорошо видно, то это, конечно, уже все. Нет, мы еще вслед мы проводим, посмотрим. Ну, хорошо, хорошо, замечательно. Замечательно, что у вас все хорошо, что силы также энергия есть, что результат у вас сохраняется и даже, можно сказать, приумножается. Да. Да, я Отлично. 25 раз отжимаюсь от пола, я приседаю, все как бы это. И, в принципе, я скажу, живот вот пропал вот просто как класс. Вот я сразу говорю. У меня вот, я смотрю свои фотографии, там несколько лет назад я смотрел, в том числе на пляже, я себе очень не понравился. Сейчас я могу сказать, что, в принципе, я когда смотрю на себя в зеркало, ну, да, где-то рядом, еще бы вот, килограмм 5-6, и было бы вообще отлично. Ну, Знаете, замечательно, самое замечательно. главное, забыл сказать, я когда очень долго ходил, у меня сводило ноги вечером. Да, сейчас этого нету. Вот даже если вот я в отпуске ходил очень много, бывало там в день бывало 10 километров проходил, у меня еще есть проблема, у меня одна нога сломана, из-за этого она у меня не совсем правильно ходит, и я очень сильно устаю из-за этого.
И у Мгм. меня начинают, так скажем, болеть икры из-за того, что вот М. она у меня неправильно это. И, понимаете, вот сейчас я, в принципе, даже я ходил, я удивлялся, что я проходил до 10 километров в день, и у меня ноги не сводило. Вот этот, так скажем, это. Что могу пожелать зрителям для того, что, ребята, я понимаю, что в наше время, когда все вокруг одна ложь, очень трудно во что-то поверить. Знаете, мне многие говорили о том, что да, это все засланные, это все, ребятки. Вот я говорю, ну, смотрите, сами вы не... Я всегда говорю, смотрите, вот есть отзывы, есть массу людей, мне люди говорят, да, это все заслано. Ага, 200 человек. Вот сходи спроси. Да, эти, сколько там отзывов, не знаю, там сколько людей, сколько это. Знаете, я могу сказать одно, что все, что получается трудно и долго, то долго и работает. Мгм. И я думаю, что я хочу пожелать всей вашей команде успехов, так скажем, в вашем труде в этой теме, которая, соответственно, очень важная и вовремя была послана сверху небом, это, богами. Я думаю, что все будет хорошо, все будет нормально, и потому что мне хочется, чтобы люди вокруг были счастливы, веселы и здоровы. Вот чтобы мне... Потому что я сам по себе человек, я всю жизнь даю больше, чем беру. Ну, так вот, такой я сам по себе. Я всегда стараюсь людям помочь, я стараюсь людям подсказать. У меня из-за чего у меня вот своя фирма, люди заходят, всегда спрашивают, скажите, вот уже у всех спросили, вот сказали, что вы точно поможете. Вот это. И это много лет, и, соответственно, да. Ну, это так есть, что же делаешь. Ну, отлично, Я, побольше бы таких да, людей, побольше бы таких людей. Если было бы да, много потому что таких я людей, мы бы занимаюсь так жили очень такими хорошо. вот серьезными инженерными вещами, я людям подсказываю на так, так, так. Вот если это сюда, то это произойдет. Понимаете? Мгм. То есть, вот примерно так. Ну, за что, если есть еще какие вопросы, я, так сказать, готов еще на них ответить. Да, я себя чувствую неплохо, несмотря на то, что болезнь только-только вот у меня завершилась. Потому что, значит, со мной одновременно болели два моих товарища. Я одному написал ему, слушай, у меня вот есть банка, хочешь, я тебе дам? Молчит, боятся, люди боятся, я понимаю прекрасно. Болел очень тяжело, несмотря на то, что он мне младше на 10 лет. Мгм. Знаете, да, это он с больницы, температура, значит, под 40 несколько дней, 37 там почти неделю, задыхается, поражение и так далее, и так далее. И я когда написал, ну вот видишь, а я вот смотрю, 2-3 дня, и как бы вроде все. Больше всего, конечно, боюсь этих тромбозов, потому что делать это, ну вот из-за этого я сейчас, так сказать, усиленно пью по 2 таблетки. Для того, чтобы все это дело постараться разогнать. И я понимаю, что все, что делает синтезит, он делает ровно противоположно тем, что делает ковид. Да, да, все верно. Да, да, ровно противоположно. Поэтому я, когда людям объясняю о том, что расцепляет эритроциты, это самое главное, то, что, соответственно, вот эти комки и так далее образуются, эти тромбы. Ребята, я говорю, это, если вы будете вот это принимать, то вам станет просто легче. Но люди никак не могут понять, если я торгую электрикой, то Мгм. как я могу еще в этом разбираться? Говорю, ребят, ну давайте так, я поставлю, что я тут, товарищ там Шниперсону, одену белый халат, и скажу, что вот повешу на стенку диплом. И вы будете мне сразу верить, понимаете? Я говорю, нужно всего лишь немного, небольшой антураж, там халат белый, там стетоскоп. И умный, самое главное, умный вид. Да, и много умных слов еще, Да, главное. несколько умных слов, да, которые, соответственно, надо будет это. Да, да. Да. И сразу, Уважаемые зрители, но в любом случае синтезит это не лекарство, да, то есть мы не рекомендуем ни в коем случае использовать его в качестве лекарства от чего-либо, в том числе и вот ту болезнь, про которую мы сейчас говорили. Просто это средство для общего укрепления организма, так сказать. Отличная, так сказать, чудесная витаминка, которая работает. Самое главное, что работает. То есть на рынке очень много всего, и можно это все пить месяцами и годами, но так ничего и не почувствовать. Да, давайте потихоньку прекращать. Уважаемые зрители, слышали, как Вадим Иванович сказал, что вот, ну, помогать людям, да, это очень полезно. Это добро, которое вы несете, оно к вам стократно вернется. Поэтому помогайте людям, помогайте себе, следите за своим здоровьем обязательно. Будьте здоровы, будьте счастливы. И чем меньше стрессов, тем лучше жизнь всех вокруг нас. И синтезит – одна из таких вещей, которая в том числе поможет и стрессы пережить гораздо-гораздо легче, чем без синтезита. Все-таки синтезитом жизнь, она краше, так сказать. Поэтому, если вам понравилось это видео, пожалуйста, ставьте лайк, подписаться на наш канал. Всего хорошего, до свидания.